В каком основании вы транслируете такие инструменты? В российской БСЦ. Они сейчас сказали, что в облаке Вот только что мы его... Ребята, то что видите в моем телевизоре, это не касается, что он видите по городу. У меня есть телевизор подключен напрямую с спутни, в мы вы можете посмотреть, что хочу. А это то, что радует... рекомендованный нам ставки разрешат. Шеликанал. Давайте посмотрим. Не надо нам еще объяснять. Мы хотим, чтобы вы выключили канал. мы по-русски. Вы же любите русский язык. Мы вам объясняем на русском языке. Я вам объясняю, что... Выключите канал. Мы вам нам не нам интересен договор. Мы вам говорим, выключите почему канал. По Мы не хотим Запрещенный сериал Менты. Объясните, пожалуйста. По какому каналу? Что? Вот сзади да, Русский бестселлер. Называется. Да нет этого канала в эфире, вы понимаете? А почему он у вас? Это у меня здесь просто есть. А вы, считаете, вы что считаете, что вы пропагандируете русский мир сам? Подождите, у меня русский пара. мир пропагандируете. Я не а почему вы показываете запрещенный канал? место здесь люди находятся здесь народнее они, они смотрят здесь они, кстати, мучили, и смотрят вы что здесь не будем здесь или что я чего не буду выключите канал э, дождь выключите канал Хорошо, дождь сейчас выключим выключите да, вы да, включите, включите вы, канал дождь сейчас выключим канал дождь вот я хочу видеть что здесь почему мы ждем включить русский канал мы ждем почему Выключайте канал дождь сейчас прямо сейчас давайте чтобы что Выключайте канал дождь Сейчас будет канал дождь. Что, что касается этих самых каналов украинцев. Только не сейчас выключить дождь, сейчас. а вообще, вообще, вообще выключить Выключи. дождь. Выключи. сейчас дождь, Выключат. Все, не нервничайте. Мы сейчас с этим украинским да, Вы, вы... вы слышали, что война идет? В России. Слышали или нет? Да. слышали? А как вы вообще вы сепаратист? вы сепаратизм сепаратист? Я надо в нахрен скидывать. Владимир, вы сепаратист? Нет. Вы слышали, что люди умирают на Донбассе? Да. Наши воины. Шесть человек, человек погибло. Почему вы показываете, блядь, русский? Какой человек? Я сам бывший военный военные, по по Почему Почему вы воевать не идете? Почему армию не идете? Почему, армия? И что? И что? Дед уже 68 лет. Дед, дед, уже 68 вы лет. Вы у меня дед, со мной дед служил 60, 60 лет, вот сейчас Порщите, похоронили его. Подождите, Если бы там побывали, вы бы эту херню не включали. выключили? нет уже. Сегодня телеканал это оружие. Тишина! Тихо! Не будет Вы даете слово? Мы вам даем слово. Еще раз, мы... Еще раз появится подобный канал, мы не будем с вами разговаривать уже в таком режиме, как мы говорим сейчас с вами. Будет очень жесткий разговор. Я вас предупреждаю от имени участников АТО города Черноморска. То, что еще раз появится российский канал на вашем кабельном телевидении, ваше кабельное телевидение работать больше не будет. Я вам это обещаю. Это как угроза? Это, я вам это... Предупреждение! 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 предупреждение. Но как предупреждение. это угроза? Считайте угрозу! Весь ваш кабельный канал будет вот здесь вот внизу, в адвокатах. Понимаете, Но нет? это я понимаю, угроза. Нет! А это а предупреждение! Это предупреждение! Ну, каждый ценит по-своему. Вы, вы сепаратист? Нет. А почему вы там сепаратисты? И почему Потому, здесь люди заходят с сможет российских каналов? Послушайте, каналы? я объясняю. Почему? Объясните, вы можете депротист, который транслирует российский послушайте, канал? Послушайте, я объясняю еще раз. Я да. объясняю, что этот канал, как и все, нас рады предупреждать. Сколько тема еще разрешенных, которых вы не показываете? Почему именно российские каналы? Ну вы же не мне не даете сказать. Я вам подожди, а вы меня не хотите выслушать. Вы не понимаете, что ты я вам объясняю, снял, телеканал «Дождь» резонанс в общем? Ну, когда когда включали, не понимаете? Ну, вы а вы, что, надо было сюда, вы, сюда вы... прийти, чтобы его выключить? Ну, мы, не, но, вы вы... Вы... не, вы... не берем вы... канал, который запрещен. я все понял. Вы взрослые, тоже... мальчик вроде, да, седой уже. Вы что, не понимаете, что... Да пропаганда. Все прекрасно понимаю. Пропаганда, если он разрешен... Ставьте с Life News. Его не надо показывать, потому что он ведет открытую пропаганду. И в тот момент, когда отключены, вы отключили все... Центральные каналы наши, но только две дни, когда люди находятся Дома вы отключили все наши каналы и включили сепаратизм. Вы каналы. можете выслушать? Вы меня? это специально сделали? Вы меня слышите? Это меня? создание территории. Это специально, специально вы сделали? Знаете? Набор, да? Вы меня выслушали или нет? Вы вообще-то все говорите, а не Вы, вы изначально, этого... когда вы... включали, выглядаю, вы, вы, вы понимали, что вы делаете. Мы вас не слушали, да не мы, вам сказать. Мы, мы, не мы выключили. Вы включили. Да мы, Ваше на, Ваша вы организация... Включили. Организация... А лучше вообще канал. никакого канала, канала не включать, чем а эту хрень. А вы правообладатель канала. А почему не выключили во всех? А почему? Они не показывают? Да, они не показывали. не показывают а в Киеве много. Почекайте, это нет показывает. Объясняю вам. Вы же меня можете выслушать? Вот, пожалуйста, послушайте, я Дело в том, что на сегодняшний день каналы выставляют такие договорные договора, которые просто нереально сегодня, нереально подписать. Мы подписываемся но мы не можем... 26, 26, 26 областей в стране. Mm -hmm. 25 областей подписали эти договора и каналы здесь mm -hmm. показывают. У них там все это возможно, Послушайте. а у вас невозможно. Может, Послушайте. у вас аппетиты, нет, у вас непомерные, аппетиты не непомерные? Вы, крутите быть. эти каналы, чтобы все Отключите это... Делать. Раз, Или вы что то вы задачу выполняете про слухи российского телевидения здесь, в стране? Вы мне будете вы, будете вы, вы. Я пришел как бы вам говорить. Вы, вы говорите, но если вы да. говорите, тогда да, я буду слушать и не буду вам говорить. Но Если мы, вы говорите, а еще не даете мне сказать. Я, подниму, я подниму. бы даже объяснил, чтобы канал зарядили такие цены, что надо поднять и вон плату. Ощутимо поднять плату. А мы сегодня боремся за то, чтобы людям не поднимать Ой, и вон и плату. В других да, каким, каким образом вы боретесь? Да. Объясните, пожалуйста. Я помогаю городу, я помогал больным детям, операции давал. Я помогал госпожам. чтобы Понимаете, я живу в этом городе очень давно. Это хорошо, но вы должны понимать что вот эти каналы они засирают мозги молодежи, которые не окрепшие эти мозги. Вот эти каналы, там, где выступает Путин, там, где заявляют, что неправильно. Этого не должно быть. И вы как взрослый человек должны понимать это. Даже если такой канал разрешен на страды, его нет в списке запрещенных, он не должен транслироваться в городе, где один кабельный оператор. Это отдельная тема, конечно, разговора. Почему вышли? у нас один кабельный да, оператор? Почему еще один? Да. Один. Ну, это? Да, море здесь пожалуйста. Есть Черное море. Конечно, да. двух домаш домаш прощают, прощают, конечно. конечно. Есть у них и, ли... и, на Карла Марса да. у них линии проложены, да. и здесь да, наверху. Да, да, на, да, на, да, да еще одна линия. Но основная масса почему-то смотрит на ваши, Я думаю, мы с вами, потому что, наверное, мы лучше. Владимир, я думаю, мы с вами услышали друг друга. Лучше, я думаю, лучше учили, На будущее вы, перед тем, как включали каналы, наверное, сядете, посмотрите, для них, мы, да, можем а мы, момент, война. мы можем вам помочь Мы можем вам помочь. проанализовать каналы. Или. Вы сами не можете это сделать физически. Я понимаю, что, что? что вы бизнесмен. Но еще есть какая-то патриотическая должна быть ну, нота в этом все, правильно? Тем более зарабатывают эти деньги на Украине. Не, я говорю я просто про то, что зарабатываете эти деньги здесь. со 100 долларов. Один сам. Да не Блин, вопрос, молодцы, молодцы. И было, и было время, когда это мой потому что не было молодых. Молодцы, молодцы. Плохие, молодцы. Но кроме этой Мне херни, если он не этот самый, если он не этот самый, Вообще и, не надо ничего вот, транслировать. А отдал, отдал год своей жизни, каждый день рискуя, для того, чтобы они спокойно вели свой бизнес. Чтобы вы понимали. И, и пожалуйста, уважительно говорите. Не кричите на него. Уважительно говорите. Уважайте Ветерана войны. Уважайте его. Не только Великой Отечественной, но и ветерана русско-украинской войны. Про которую вы, я так понимаю, не признаете, что это война, да? То, что мое мнение это ваше мнение. Поймайте, вы мне задаете вопросы вы за меня отвечаете. Ну, конечно. Что вы хотите, чтобы сказать? Так вот не отвечу, распространяйте свое отвечаю. мнение на весь вы город, пожалуйста. Людей, не повышайте голос. Вы? <связь> вы хотели бы Я отвечаю. Спасибо. Я думаю, вопросов больше нет. Пока нет. Спасибо всем за внимание. Вы пришли нам помочь, поддержать подключение российских каналов. Спасибо. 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 Ну, да, да, Но Все условия были выполнены. Да, вы ну, а Вроде пообещали на все выборы. Все, ребята, на улицу. Все, пошли.